Всем привет! Значит, хочу записать видео с помощью с оператора. Не нашел в ютубе, к сожалению, все пересмотрел. Брякает в задней стойке Chevrolet Orlando. Похоже, Chevrolet Cruze еще идет. Да вообще все, кто с балкой, одинаковая, в принципе, может быть причина. Все указывали на суппорт, перебрал весь суппорт, бряк не прошел. Значит, и когда я поднимаю стойку, можно сюда? Вернее, когда поднимаю машину, стойка, получается, вытягивается. И я ее трогаю, ничего не брякает. И понять не могу, что брякает. Тут все перебрал, ну больше ничего брякать не может. Тут-то ведь она не брякает. И только когда машина стояла, я решил все-таки сюда заглянуть. И здесь она брякает. Сейчас я при вас просто разберу. О, грязь. Значит, и вот в чем причина брякота. То есть, если это слышно вот так вот даже, вот на звук, ее слышно, вот, и видно, как она качается. Вы представляете, как она расходится и бьет по кузову. Просто такое ощущение, как будто отвалился, и он просто шток брякает. А здесь всего-навсего гайка, жестко гайка, она чуть-чуть подраскрутилась. Все, и идет брякоток. Простая причина, ребята, амортизатор рабочий. Чтобы брякоток все равно был. Надо чем-то прижать. Подожди, давай вот так, подожди. Ну я хорошо ее утопил. Вау, жесть. Все, видишь, ничего не брякает. Давай ее разберем, посмотрим, почему она. Так, здесь все-таки опора есть какая-то. Я думаю, здесь вообще без опоры. А, здесь он просто упирается и просто притягивается. Все, никаких... Да, и обратно закрутить, больше ничего тут. Это все, это уже опорно идет. Призму можно почистить, чтобы дальше зашел. Это, конечно, так себе. Гайку буду поменять, а? Так, все, ставь на паузу. Потом возникает. Вообще люди не любят, когда обрезают видео. Вот тогда, помнишь, надо было просто целиком, как было, так и есть записать. Они все почему дизлайки ставят, что там видно, что монтаж сделан. Кто света? Ну так, кто-то дизлайки внесли. Так это Тима поди. Зачем? Не знаю, мне-то зачем ставил. Я ставил. Дай-ка. А чтобы не гордился. Не гордился. И плюс еще мои усилия.
килограмм 250, наверное, у себя. Проходимся. Все. Сейчас специально по трескам проедемся. Аллилуйя. Не гремит. По трескам едем. Все, вообще вылечили проблему. Просто вылечили, это же классно. Давайте проедемся. Вот здесь у меня брекало вообще сильно. Ну давай. Не по плохой не надо. Чтобы место красивое было. Вот здесь трески. И все не вряд. Продолжение этой причины хочу сказать, что в принципе может быть проблема лечиться совершенно легким способом. То есть сейчас я, как показал, значит, в стойке закрутил просто гайку, собрал все, протянул. Проехались по неровной дороге, проблема все исчезла. То есть болячка лечится очень просто. Так что, если кому-то было полезно это видео, поддержите лайком или комментарием. Всем пока!